А пацанов некуда распихать уже по больнице. Уже все больницы забиты этим самым. Ну что, давай э, сейчас едем туда. Господи, сейчас там по потыла. <связать> да, или... А сколько там подъема? Ну, не помню, полтора идет. Mm -mm, нет. Все на номера на, на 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 заснять тоже. Кто у вас одно ah, на команду? Там нас <плес> не си <шиши>. на этот тут его. Если <плес> еду, я получаю. Будут есть. <плес> что делать сразу а это отделение как называется сам с вы я как призвал или сами? Призвали. призвал да А, агаде вой 79-й наприклад. Чуть-чуть розкажіть, як там тут відчувається. Стріляють, б'ють і все. А от що е ви могли сказати, е ну, наприклад, є така категорія людей, які неоднозначно відчуваються. Ми ну, мене зрозуміли. ну там какие-то симпатии до России, до чему не верят, где там дивятся российские ну, ну, каналы. Они сильно верят, вон батальон Феникс, добровольцами записываемся, едем, смотрим лично. Потому что ну, это их не дело верить, не верить, а пытаться что-то доказать им. Это только себе память перебить. Вот и все. Поэтому это уже их выбор. То, что здесь пытаются кричать там в Россию, три колора рисовать, честно. Еще доберемся. Потому что просто обидно, то, что братья там гибли, а здесь, блин, на дому рисуют и рассказывают, что быть не может, что это не Россия по нам стреляет, но только когда сидишь три недели под врадом, как-то приятного мало нечего ничего сделать. хотят в Россию, пожалуйста, вон там граница, вон там автовокзал, ЖД вокзал. Едьте в Россию. Плохо живется здесь, переезжайте туда. Он, как пишут сейчас, Донецкий переселенцы в России куда отправили? Что ли не на Сибирь? Ну, в Кончатке и около там. Пожалуйста. А им плохо здесь живут? Не цінили, як тут жилось. Ті, хто перекривали дорогу нашим танкам, коли захищали границь, а тепер не їхніх будівель немає, не ті, хто за, не ті, хто проти. Вони думають, що їх там прям так і а вони там такі не жну. Ну это вы там в окружении стояли, да? Да, три недели. Три да. недели. С одной стороны россияне бомбили, с другой стороны... Ну, больше россияне. Больше россияне. Просто да. когда колонна должна пройти, начинали накрывать градами, чтобы колонны не трогали. Вот и все. это колонна с России да, в Украину, да, проходит? то есть не трогали. Прочее. Ну, все равно, что внутри. То есть проходило, но не все. Ну а сейчас там какая ситуация? Честно, даже не знаю, я же... новости, но рассмотришь, это некоторые комментарии этих людей просто душить хочется. У меня он товарищ 73-й в Очатовской Когда в новостях нашел статью, что у них погибший командир, ребята погибли, я тоже позвонил по соболезнованию. Ну, блин, вот эти вот комментарии, что так этим тварям и надо, туда им и дорога, гореть в аду. Просто, я не знаю, хочеться взглянути. Ну, у нас теж там біля нас ну, одна совечна рада. Сукраїнський теж під Єловайським наш ну, загинув. А ті очі не привезли, то там ну, родичі діть на пізнання і за попору наступ. І нас, на в обстріляли це з батальйону Херсона. Ну, тяжко. Мы я думаю, будем копиться, будем отстоювать. Может, так просто не Если бы та же Россия свои регулярные ввела месяца четыре назад, то, может, что-то они не добились. А сейчас, когда народ как-то когда и, и армия наша уже закаленная, потому что <laughs> после обстрела...

Розрушити з Це хлопці з Херсонської області. Приїхали, привезли овочі. Получ, вже вигрузили там, начальник розстріляти, замотила. Сьогодні тут сказали, а так іноді привезли такое. Порошок, бумажки, саме сказали вам ні, вам, надо, то... не, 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 мы можем не, выгрузить, не если надо, что мы выгрузили там хлопцям, щоб вони непитали і так далі. Ми хочемо трошки з хлопцями поговорити. Без проблем, вам я вам зараз, про я поняла, я зараз вам покажу палати. Просто єдине, що на даний момент можуть бути не всі в тому потому что час, що, що консультації, капельниці, процедури. ну, хто є? Без проблем я а вас не да, как они тут находятся. Там... Там люди несут и книги, все. Они все несут и, вот, и книги, вот, вот стол здесь оставляют, мальчики выходят, берут, все, что кто хочет, на и Вот. Вот, да. вот у нас вот, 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 Здравствуйте. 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 Здрасте. Здрасте. Хлопці, ну розкажите, як воно. Вам всім привіт. Це, Це, Вам всем привет. Від такого. Є таке в Херсонській області, Рубицьке Россило Козачевагері. Це у <зас> нас там ще <зас> Крін, село Козачевагері Крінки. Вам всім привіт. Ми там в село відкликнулися, ми трошки там овощів і вирішили зайти до вас. про лігендарну 79-ту. Вся країна знає, поки трошки вас. <рес> <рес> да, ребята, тот служив в этом госпіталі, служив 17 лет тому матрос. А тут у госпіталі. І от це немає <рес> з Ваня вирішив. <рес> Ми говорили, я зам председателя городской організації інвалідів війни, велика частина інвалідів вооружені сил, інвалідів бойових детей. Теж занимаюсь, допомагаю. Там в госпіталі, тут і говорю, Ваня, ну Тенгардя може тут, я говорю, давай поможемо. Вот вони собрались, хлопці, товариші, ткун. И привезли двумя машинами, и привезли, вот там вырезали, э, за столовой дано за чтобы вам на столы дали, там огурцы, помидоры, э, кабачки будут икру делать, луку, хлопцы, потому могли и все привезли. И сейчас еще поделятся, еще детям сиротом. тут у нас есть интернат, да, и сирот, Люди просто именно. очень сильно хорошо откликнулись, собрали очень много продуктов, сказали нам да, сюда пока да, не да, надо, не мы туда да. ну, ну, я, я, 15 секунд. Ну а скажите, бронежилеты выручают в бою? Да. У меня, например, после ранения, пацаны казалось, на спине у бронежилет тоже сколок хорошо раз, разорвал эти ткани. Ну слава Богу. У нее есть разных там типов. У нас корсары. Корсары. Ну это четвертый, пятый класс. Четвертый класс Ну У нас четвертый был, да? Четвертый. Четвертый. Четвертый класс. Ну вот вы Ви розумієте, що да, ну, така надія, що це закінчиться скоро. Всі, думаю, надіються. Треба на містах чиновників, ці владу заставлять працювати і вичищати владу. від Збірників від. Та не тільки владу на поводять. Воно і буде таке, що було вичище. Всі хлопці тут, що прийдуть. Наше літаке все продане, все. І всі колони всі продаються. Наші колони йдуть все продають. А вот сознание, но не заживание. Да нет, что не в Таню, просто в Чиля. Ну, в Афганистане у меня гумьопасский тоже в Кандагаре был. Я говорю, там по домованности между таливами, если вы там пропускали, що було. Ну так, коли сказали, там ось виходить, воно виходить, а тоді розстріляли і росіяни. Це абсурд. Це абсурд. Ну, хлопці, спасибо вам. Да, дякую. Держите, скрипте. Давайте, виздоравлюйте. Пожалуйста, і я думаю, всі ми все розуміємо, ми саблями не будемо рубати. Це сам, будемо потихоньку, здержано все старатися восстановити, щоб була нормальна життя. Для вас і для вас. А так, що з нашої осталось згори. Це що за згорає?

И камень не вкопаться, ничего нельзя. Там скала, да? Да, да, да. да ну, в интернете даже это есть. Вот это с другой высоты снимали. Вот это они... Вот это бомбили нас. Еще выстрелы.

Ну, брат родной погиб. Там. 6 числа, 6 августа погиб. Щас ну, ну, да, всіх такий шок, навіть всі довіри висловить. Вообще дещо відбувається. Думаю, виздоравлювати. До свидания. До свидания. Где были? В каком районе? Где на поле были. Потом в окружении месяц сидели. Везде побывали. Стоялся. 79-й, да? 79-й, да. Зал. У нас там 5 секунд, чтобы попытаться добежать до Украины. То есть вы чуете зал, да? Это сколько вы там в окружении стояли? Месяц почти. Почти месяц, месяц. да? Зеленополе. Ну, вот, мы, получается, нас направили в Зеленополе. А, это было где-то числа 10 И вот как раз по 10, а следующее. Зеленополе мы вернулись на КП. Потом mm -hmm. оказалось, что мы уже в окружении. Нормально. Продержались, выстояли. Так а за счет чего С держались? За счет чего? Ну, по многому, а, за счет того, что... Оставались продукты, то, что, допустим, сухпаи. Начали экономить, распределять. Потому что самое сложное было продукты. Боеприпасов, конечно, не хватало, а вот это была одна из проблем. Потому что боеприпасы для стрелкового оружия в полном количестве всего хватало. Но стрелковое оружие не используется в таком виде боя, когда тебе стреляют на удаленном расстоянии. Здесь нужны были снаряды для минометов, для гаубиц. Это то, с чем необходимо воевать. Но они имеют свойство заканчиваться. А Вы в, в сторону 20, России не могли отвечать, да? Это противозаконно, кстати, по другому государству. А стреляли только в сторону террористов, да? Конечно же. То есть, когда была возможность, когда видеть, что прорываются колонны, ну, опять же таки, скажем так, нас потом и обстреливали, что пытались общем... максимально загнать нас в ущерб в укрытие. Чтобы мы не могли дать ответный огонь, когда проходили колонны. Mm -hmm. Все спланировано? Конечно же. А колонны отвечали, когда проходили, или они просто, их задача была проскочить? Основная задача прорваться. Конечно же, если мы вступали в какой-то бой, то да, тоже отвечали. Mm -hmm. что спланировано было, это становится ясно. Причем спланировано было и не год, и не два назад. Это давно планировалось. Ну, все, сейчас склады взрывались на Богдане. Я тоже думаю, что это сделано, чтобы... Добрые ребята, добрые хлопцы. Вы здоровье, на снаге, сил. Чтобы у вас крепкий дух был и ясный ум. Проверялся. Да. Мы же, да, мы же вместе. Эта ситуация, честно говоря, очень сильно нас сплотила. Перед лицом настоящей опасности мы поняли, что можем потерять свое государство. И потому сплотились очень сильно. Организовались службы, которые помогают нам. То, что не может сделать государство, своевременно, качественно делают гуманитарные миссии. Так что спасибо, спасибо вам. Конечно. поделиться хотя бы детям сиротам. Расскажите, что это дети сироты, детки, откуда здесь они? Все сироты, много брошены. Да. Многих детей не забирают родители, не хотят Дети да. разного возраста. У нас детки от до 18 лет. У нас есть случаи, когда я упрашиваю, уговариваю. Одного папу так просила возьмить своего сына, что самой, честно сказать, уже противно уже просила. Заберите своего сына и воспитывайте, не надо его дубасить, того дитя. И натягните его где-то в Херсонское, он сказал, где-то в Херсоне есть какое-то или учебное заведение, где готовят пастыри. Я такого не слышала. Ну, семинарии такие что есть, так, это... духовные школы. Не-не-не, это не православное, не-не, а -а -а. что-то другое. Так он его так бил, чтобы он только туда отвезти. Ну, в общем, короче говоря, здесь дети, которые, ну, знаете, очень много перетерпели, скажем так. Были у меня дети, которые ездили на Майдан. Они потом здесь оказывались, потому что они уезжали, не говорили родителям. Вот, принимали участие во всех событиях Майдана. И девочки, и мальчики были. Были в Киеве. Сейчас, честно вам сказать, не сильно мы много говорим, потому что если мы сейчас начнем много говорить о боевых действиях, наши пацаны туда уедут. Это реально. И все соберутся дружненько и поедут воевать. Поэтому мы как-то, знаете, все-таки они дети. И, да, мы так чуть-чуть не сильно распространяемся. И, да. Я не знаю, как там... Я слышу, что там малюют, там малюнки передают, там что сейчас собирать. Я вам честно говорю, я боюсь. Это же я знаю, что у нас пацаны уедут. Вот. А уедут, как же дашь мы их будем ловить. И собирать, потому что они самостоятельные и они реально понимают. Такой, знаете, настрой, я сама, честно сказать, вот начинаю с ними говорить и сама mm. начинаю вот удивляться, как вот у детей их там никто не настраивал, потому что они обиженные, дети вообще судьбой обиженные. Поэтому вот это такая категория здесь деток. Эти очень сложные и очень тяжелые ситуации, с которых они поступили. Где только есть вот дети, где их там задерживают, перевозят и так далее, всех детей везут сюда. У нас была девочка, которую в Киеве в аэропорту остановили. Она по интернету познакомилась там, ну познакомилась там с людьми. Ей 15 лет, но ей сделали паспорт 18-летней девочки, и уже она была в аэропорту в Киеве Вывозь на выезд Киеве. Да, из Украины. Ее, ну, ее остановили, конечно, и сюда к нам ее привезли. Девочка владеет совершенстве 15 лет английским языком, очень красивая, высокая девочка такая. Вот. В общем, под опекой была у нее мама умерла под опекой, в престижной школе учится. Ну вот знаете, вот все, что можно, все дети не дали. Она в сын, все в ней есть. Ну, Сделайте фотографию на память. Сейчас, сейчас, наверное. А сколько у вас детей? 67. Вообще у нас 80, больше нельзя. Угу. Mm -hmm.